Арс, вот наливай чай, собираясь попить китайский вкусный чай. Можешь ли ты сказать, что в каждом действии ты сохраняешь осознанность? Ну, прежде чем ответить на этот вопрос, мне, конечно, хочется выяснить вообще, что такое осознанность. Это очень хорошая тема для разговора. Давайте ее и обсудим. Здравствуйте, дорогие друзья! Снова мы с вами у камина и снова наши диалоги. С вами Арс Дарвин. И Саманта Виллер. И сегодня, как вы уже поняли, мы будем говорить на тему осознанности. Что же это такое и как нам с этим жить? Да. Конечно, эта тема невероятная, на мой взгляд, мейнстримовая. То есть сейчас только ленивый не говорит это слово. И затронули мы эту тему именно потому, что, на наш взгляд, сама суть, что такое осознанность, мало кто вообще понимает. Вот лично даже я понимаю, что вот каждый раз, слыша это слово, я уже сам начинаю путаться, и особенно ответы других людей, что они считают, что такое осознанность, когда я задаю им вопрос. Я понимаю, что я уже сам начинаю путаться. Ну, конечно, если мы возьмем просто слово осознанность, да, то там есть корень, или, скажем так, производное от слова сознание. Ну да. Осознанность, да, Это что-то понятно, что осознание, что-то, что-то, да, что-то с связано нашим с нашим умом. умом. Да, это Да. первое, что приходит на ум, конечно. Да. Вот. Но то, что эта тема сейчас, конечно, спрягается и склоняется на разные лады, и употребляется и к месту, и не к месту, это мы все с вами хорошо знаем. Наверное, есть несколько объяснений, да, таких, как бы, сказать, модных объяснений этому слову, и мы уже обсуждали это как-то между собой. Вот одно из них, да, например, это, ну, насколько я знаю, это вести осознанную жизнь, да, осознанную жизнь в смысле постановки какой-то цели. Да. Это, например, одно Это одно объяснение, да. Вот, а другие два, которые вот меня лично больше всего возмущают, честно говоря. Это, конечно, в первую очередь, когда говорят люди, что осознанность — это просто быть здесь сейчас. То есть вот, во-первых, в принципе, сама формулировка «просто быть здесь и сейчас», она уже меня немножко, ну просто будь здесь сейчас. Что такое в уме, вот, ну, быть просто здесь сейчас? Как это, возможно, свой ум, ну, то есть вообще это же определенная, ну, все же концентрация какая-то, и все, ну, то есть это очень, короче говоря, мне кажется, ну, неправильно так к этому легко относиться, то есть в этом уже есть заложена какая-то определенная ошибка. А второе, то есть, ну, опять же, первое, это здесь быть здесь и сейчас, это когда мы проговариваем, вот вообще вот, ну, то есть нету никаких мыслей, кроме как я держу чашку, я пью чай, Так, понятно. вкус чая, я чувствую вкус чая. И все, и вот ты вот как бы здесь сейчас, это так вот люди мне объясняют, что такое осознанность. И, в принципе, я много встречал именно такое объяснение в разных источниках. А второе, это, конечно, вообще максимальное проживание жизни в эмоциональном плане. Ну, то есть, когда ты берешь от жизни по максимуму с точки зрения эмоций, то есть ты все свои жизнь, ну, как бы, точнее, все свои эмоции, всю свою жизнь как бы вот проживаешь в моменте вот и поэтому максимально. ты в этот момент как бы осознанно, да, то есть ты вот прям вот, не знаю, радуешься, то ты радуешься так, что вот прям, так даже, то есть на полную катушку, да, то есть в этом есть какая-то такая определенная заложенная, по крайней мере, идея. Ну, то есть вот ты как современный молодой человек, который много общается с своими сверстниками и так далее, и интересуется современной жизнью. Я почему так это сильно отделяю, потому что, ну, все же у нас разная возрастная категория, и немножечко я, может быть, не совсем понимаю, как сегодня живет молодое поколение. Ну, вот судя по тому, что ты говоришь, значит, это распространенная такая... Это очень распространенно, да. Это вот прям основные, вот вообще, вот тот, который вы назвали первый, и вот я два назвал, это, наверное, самые-самые такие вот базисные, которые практически вот каждый второй человек знает. Да, но вообще вот тоже возникла такой вопрос. А откуда вообще пошло это слово, да, осознанность? Тоже мы попытались это понять. Ну, может быть, конечно, мы ошибемся, а может быть и нет, сказав, что все это пошло от эзотерических учений. То есть именно в эзотерических учениях мы начали встречать это понятие осознанность.
Тогда как, когда человек этим не интересовался, он просто жил. Просто жил, ну, как, можно так сказать, инстинктивно скорее, да, можно так назвать. А если он и какую-то осознанность проявлял в жизни, то он это никак не называл, никак не обзывал, это просто было состояние его психики. Вот. Но вообще, конечно, осознанность, это сразу понятно, что это некое состояние психики. Некое состояние психики, да? То есть можно еще сказать, что это сконцентрированное состояние психики. Определенным образом сконцентрированное состояние психики. Здесь мы уже с вами пойдем на тему концентрации рассуждать, да, что такое концентрация. Но надо понять, что концентрация, она разная. То есть и степень концентрации очень разная у людей. И освоение концентрации у каждого человека, оно своеобразное, оно разное. И что называть на каждой ступени этой концентрации? Осознанностью, да, а что не называть осознанностью? Какая концентрация ведет действительно к улучшению человеческой жизни, да, и к решению проблем? А какая концентрация, наоборот, может быть, стать большой проблемой? Вот здесь, наверное, у людей понятий, понимания нет. То есть здесь какая-то общая, такая просто красивая тема, которая всем нравится. И всем хотелось бы что-то в этом духе к себе применить. У нас есть один хороший пример, да? Да, у нас есть прекраснейший пример нашего друга. Их на самом деле очень много. много. Да. Ну, просто Можно здесь у мы себя, смеялись просто здесь до слез. нам сам друг рассказывал, и он сам очень часто смеется и упоминает эту историю, поэтому я думаю, это будет не столь уместно рассказать эту историю. Наш прекрасный друг Юра, он нам рассказывал такую историю, что вот он как-то, значит, решил попрактиковать вообще осознанность, как он ее понимает, как он ее чувствует. И для него вот осознанность он понимал именно так, как что он проговаривает каждое, как сказать, действие свое про себя, он максимально здесь сейчас находится, и вот он как бы говорит, как вот у него день начался, и вот он там пошел мыть посуду, вот он говорит, я стою, я Юра, мою посуду, вот он моет, и очень внимательно говорит, беру губку, вот он ее моет, он говорит, потом там я Юра, там пошел подметать пол, подметает пол, и вот он говорит, что вот так он действие за действием делал, и в какой-то момент он понимает, что ему звонят из школы, и говорят, что у него, где Юра, потому что по ходу дела он забыл, что у него вообще уроки сегодня. То есть человек, как бы находясь как бы вот в осознанности, в конечном итоге потерпел определенные реально трудности в жизни. То есть эта осознанность ему принесла, наоборот, вред, такая псевдоосознанность. Вот, хотя, по идее... Да, конечно, это пример примеров. Да. То есть, когда человек решает быть осознанным, и в итоге везде опаздывает, и жизнь у него как раз-таки в этот день совершенно получилась неосознанная, потому что он в этот день должен был пойти на работу и находиться в определенное время в школе. То есть, если бы он это сделал, можно было бы сказать, что он осознанно провел свою жизнь. А так как он сильно уперся в то, что он что-то моет и так далее. Сильно напрягался, как бы был на определенном все же специфическом напряжении психики. В конечном итоге он просто позабыл, что у него есть какие-то дела, есть какие-то обязанности, которые он должен выполнять, что и в принципе как раз-таки можно сказать, что это и есть антиосознанность. Да, есть, здесь еще такой момент, что, во-первых, такая осознанность, которую практиковал наш друг, это ведет очень серьезное напряжение ума. То есть, когда ты постоянно мысли свои усиленно концентрируешь на каком-то предмете, вот, и естественно, что при этом они же норовят уйти в разные стороны, да, ты все время их собираешь и собираешь на этот предмет, собираешь и собираешь на этот предмет. Ну, на самом деле, эта концентрация, это упражнение довольно известно для медитативных практик для начинающих. Да, это концентрация на одном объекте. Ну, давайте назовем вещи своими именами. То есть, если ты прям вот так вот концентрируешься, вот он чай, вот я пью его, вот я... И остальные все посторонние мысли, которые возникают, ты их гонишь, да, то это этот момент и есть. Это первое, как бы,
о чем хотелось бы сказать, что концентрация такого рода – это начальная стадия обучения медитации на объект. С этим это вот как раз схоже с эзотерическими практиками. Нужно понимать, к чему это в дальнейшем ведет, да? То есть, когда мы практикуем подобного рода медитацию, мы должны знать конечный результат. А для чего ты это делаешь? Ну, то есть, что тебе это дает? Да, вот что ты вот так вот, как говорится, пытаешься тренировать свой ум, по-другому уже не скажем. Да, конечно. Вот это первый, так сказать, момент. Второй момент часто бывает, что при подобной концентрации человек действительно куда-то погружается. И это очень часто бывает. Почему он все забыл? Потому что, скорее всего, практикуя таким образом, он вошел в определенное состояние психики. Он его не отслеживает, он его не может дать характеристики. Он не может его объяснить, это состояние психики. Вообще человек не может это объяснить. Эти объяснения очень много в восточных религиозных школах. Но опять же, нужно в них разобраться. Понимаете, если вы не испытывали это никогда, вы никогда в этом и не разберетесь. Вот что самое интересное. Но оставим этот момент. Так вот, то, что человек может при таких действиях начать куда-то погружаться, это однозначно такая тоже особенность нашего ума присутствует. Одно дело, если ты свой вот этот поверхностный ум пытаешься в пучок собрать, да, и изо всех сил его напрягая очень сильно, концентрироваться на одном каком-то действии. И другой вопрос, если тебе это удается, допустим, довольно-таки быстро, и ты больше ум не контролируешь, чтобы он, не рассеивался, а ты входишь в какое-то определенное состояние ума, которое можно назвать однонаправленным и сконцентрированным. Но, как мы видим, ты можешь в этот момент пропустить что-то еще. Да. Юр, мы тебя очень сильно любим, дружище, не обижайся. И насколько в данном случае полезно то или полезно это. То есть, что это тебе дало, да? Да, это на самом деле как раз был на самом деле второй вопрос. Вообще, то есть на первый, я не знаю, ответили мы, но я бы все же конкретизировал. Первый вопрос, в принципе, что такое осознанность? Вот конкретно, вот что как бы лаконично, как бы вы ответили на этот вопрос, что такое осознанность? Ну, осознанность, конечно, это способность психики к концентрации. С этим никто спорить не будет. Потому что есть рассеянный ум. Ум, который постоянно скачет туда-сюда, с предмета на предмет, и куча мыслей в твоей голове постоянно бурлят, и ты не можешь ухватиться за одну какую-то мысль. Ты не можешь просто сесть и о чем-то поразмышлять. Почему не можешь? Потому что нет этой способности. Ума нет этой способности. Твой ум может только отлавливать то, что он видит, и на этом фокусироваться. Причем как? Даже это сложно назвать фокусом. Скорее, это расфокус такой. И, кстати говоря, вся современная медиа-информация, она направлена на то, чтобы человек именно имел такой, как это ни странно, да, перед нами постоянно мелькают картинки, да, максимально, и ты максимально рассеян, за что-то ухватился, что-то увидел, что-то, и вот такое состояние в голове, просто мельтешение ума. Так вот, осознанность – это как раз противоположная вещь. Поэтому, конечно, те, кто постоянно сидит в этих сетях и с целью просто развлекать свой ум, конечно, такой человек никогда не обретет осознанность, это понятно. Почему? Потому что, тут даже просто можно поэкспериментировать, если вы с этим не согласны. Возьмите и сконцентрируйтесь на чем-то одном. Ваш ум быстро устанет, или Б быстро убежит в другие какие-то края. Потому что именно вот это упражнение, которое нам предлагает современная жизнь, то есть как расфокусить ум, вот его сейчас, это упражнение, очень много. Поэтому, наверное, в противовес этому и возникла вот эта потребность людей
Ну, конечно, Да? конечно. Как это говорится, в пространстве зазвенело, в какой-то осознанности. Такая проблема, реально. Это проблема, Конечно, потому да. что это проблема. Человек все время рассеян, постоянно куча мыслей, а это беспокойство. От этого рождаются психологические действительно проблемы. Все проблемы, То есть совершенно верно. бессонницы, депрессии и так далее, так далее. Человек постоянно что-то мучает, и он сам не понимает, что это. Абсолютно, И да. Потому что поэтому его... это понять можно. Значит, да, получается, первое это определенная концентрация. Какая концентрация? Как это можно еще расшифровать? Потому что в каком-то смысле это также же можно трактовать, можно сказать, что многие трактуют это именно так, что вот это такая направленная концентрация жесткая. Мы только что ее, наоборот, можно сказать, осудили, и в то же время ответили на вопрос, что такое осознанная это концентрация, ребят, ну, как бы однонаправленная. Но, получается, у нее есть какие-то все же характеристики, которые Да. отличают, то есть какие-то... В том-то и дело, что у концентрации, как уже мы говорили, есть тоже разные ступени, да. И она, как бы сказать, сразу так по щелчку пальца, по твоему собственному желанию, она не возникает. И, кстати говоря, еще ты говорил об одном варианте осознанности, в кавычках, да, о том, когда ты берешь от жизни все. Да. Вот почему мне хотелось бы сейчас об этом поговорить. Здесь как раз-таки мы находим пример, то есть если мы говорим о концентрации, это что-то собирательное, да, то когда ты берешь от жизни все, это скорее пример рассеивания. Да, 100%. Рассеивание. То есть, что я имею в виду? Вот смотрите, простой пример. Если вы хотите купить дорогую машину, да, и вы купите на это деньги, то есть вы собираете их, чтобы потом точечно вложиться, да? А если вы делаете так, вы хотите купить дорогую машину, при этом вы деньги вместо того, чтобы собирать, берете от жизни все, то есть туда-сюда, все по максимуму. То есть получается, что это растрата денег, и машины вам не видать как своих ушей. В данном случае мы эквивалент, как говорится, денежный, в данном случае это у нас психическая, скажем, энергия, да? Так вот, если мы постоянно ее рассеиваем на всякие удовольствия, на эмоции, мы бесконечно в это погружаемся. То есть мы все время тратим этот эмоциональный, энергетический ресурс на это состояние под названием «бери от жизни все». Ну, осознанности, конечно, это однозначно не будет. Вам скажет 100%. Это любой человек, который хоть раз это попробовал как бы в своей жизни. А у него не получится просто. Концентрации не будет нужной. Вы не сможете сконцентрироваться на том моменте, который вам необходим, не говоря уже о целом дне, проведенном в концентрации, а уж не говоря уже ночь, которая у нас совершенно не сконцентрированное время нашего существования, потому что мы спим, мы выключены, да, и не говоря уже о целой жизни, которая впереди. Если мы ведем такой образ жизни, который постоянно на растрату и на получение бесконечных каких-то эмоций, то, конечно, мы тоже не можем говорить о том, что называется осознанностью. То есть люди думают, что они осознанно получают эти эмоции. Но здесь есть вторая сторона медали. Вы можете получать их осознанно, но вот из-за этой растраты в конечном итоге вы не заметите сами, как потеряете эту осознанность. То есть вы просто рванете во все тяжкие, те, которые вам в данный момент. А еще мне кажется, вот, я лично всегда видел в этом такое противоречие, что я вот даже на собственном опыте, я понимаю, что когда ты очень сильно концентрируешься на эмоции, есть невероятный риск стать заложником этой эмоции. Так как мы постоянно привыкли себя ассоциировать со всем, в принципе, со всем, что угодно в этой жизни. Ну, то есть с каким-то делом, все сразу это мое, это я, это то, то есть это уже автоматически, я такой, я себе, да, это я, это то, я так делаю, это моя привычка. И это даже, мне это даже не озвучимо, это происходит на подсознательном уровне. И поэтому, когда еще мы берем эмоцию, очень сложную вещь, что такое, это, мне кажется, отдельная невероятная тема для обсуждения, как вообще возможно ли смотреть на эмоцию со стороны, вообще, что такое быть не во власти эмоций. Мне кажется, это тоже прекрасная, интересная тема для рассуждения, потому что эмоции это невероятная, как сказать, тоже мейнстримовая тема современности, что нужно быть максимально... Мне кажется, люди вообще не задумываются о том, что на нее можно смотреть. Мне кажется, они как раз-таки себя ассоциируют это напрямую. Вот.
И поэтому, когда ты еще и концентрируешься на этом еще очень сильно, ну, прям, как бы, можно сказать, осознанно, на этом, то ты мгновенно становишься этой эмоцией. И эта эмоция, и ты уже не управляешь ей, а эта эмоция управляет тобой. И она начинает тобой двигать. И она начинает тобой двигать, и ты, как бы, ты начинаешь делать как раз те вещи, из которых в конечном итоге ты, к сожалению, будешь по-любому страдать. Да, и Ну, трудно то есть назвать это осознанными Да, и действиями. получается, это антиосознанность. Поэтому я все время начинал на это очень... Потому что в этом даже нет определенной логики, это совершенно просто. Ну, как бы ты там хочешь порадоваться, и когда ты начинаешь сильно очень радоваться, ты в этой радости становишься совершенно неадекватным человеком. Ну, Ну, то есть ты начинаешь делать какую-то дурь, то есть если ты... Это все с перебором. И также там с какими-то другими эмоциями. А еще мне все время было интересно задать таким людям, которые вот такие, как сказать, являются амбассадорами такого образа жизни, мировоззрения, да, и образа жизни. Мне всегда хотелось им задать вопрос. Я говорю, ну хорошо, ну вот ты максимально как бы там вот получаешь, как сказать, осознанно радуешься на максимум этой жизни. А что делать, когда жизнь это тебе преподносит не плюшки, а знатный пинок под зад? И вот на этот вопрос я предлагаю ответить во второй части нашей передачи. Точно. Да?